Всем привет! Вы смотрите новый выпуск сайтов для заработка без вложений. А, и сегодня я вам расскажу о таком о буксе, который называется соцпаблик. А на данный момент, когда я записываю <coughs>, уже это видео, то он выплатил уже 17 миллионов 60 тысяч. Согласитесь, цифры вот довольно-таки уже приличные, так что этому проекту стоит доверять. То а сегодня я вам расскажу основный аспект этого букса. Регистрация. Ссылочка на регистрацию будет в описании под видео. Регистрация вот самая простая, которую я только видел. Что мы здесь можем видеть? Ну, во-первых, мы видим свои основные, основной баланс и рекламный баланс. И эти денежки мы можем вывести. Также здесь присутствует так называемая карьерная лестница. То есть, как, допустим, на том же SEO спринте, там это есть. То есть, вы там получаете какие-то тоже бонусы, чтобы там бизнесмен, там рабочий, чтобы, ну, больше денег зарабатывать. Здесь это то же самое присутствует. Здесь, как вы, думаю, догадались, как и на всех буксах, предлагает нам одни и те же виды заработка. Это серфинг, письма, посещения и задания. Давайте начнем с серфинга. Здесь есть как автосерфинг и есть ручной серфинг. В автосерфинге вам вообще ничего делать не нужно. Просто можно нажать на автосерфинг, и он будет сам заниматься и зарабатывать вам деньги. Ну, а ручной серфинг непосредственно мы должны будем сами все там выполнять. И давайте я вам покажу, как это делается. Нажимаем «Начать серфинг». Нас прикинут на какой-то рекламный сайт где, конечно, выскакивают какие-то видео. Ну, а тем временем наш таймер подходит к концу, и нам нужно будет вести сейчас капчу. 6.91, ну, грубо сказать, одну копейку, наверное, секунд за 15 мы заработали. В принципе, довольно-таки неплохо. Ну, думаю, если вы сталкивались с сайтом SEO то вам это объяснять нужно. Также задания здесь есть. Больше, в принципе, нечего углубляться не буду, потому что видео нам уже и так затянулось. Если вы поинтересовались, то переходите по ссылочке в описании. Более детально сами разберитесь. И на этом я с вами прощаюсь. Всем удачи, всем огромных заработков, всем пока.